Распространенное мнение, что храп доставляет неприятности только партнерам по постели, заблуждение. Храп является начальной стадией нарушения нормального дыхания во время сна, а также симптомом ночного апноэ. Причиной храпа является сужение дыхательных путей. Потоки воздуха вызывают вибрацию мягких тканей ротоглотки, например, язычок мягкого неба. Сужение дыхательных путей может быть связано с недоразвитием челюстей, с задним положением нижней челюсти, уменьшением объема полости рта. Ортодонтическое лечение направлено на нормализацию положения челюстей, размера и увеличение объема полости рта, способно навсегда избавить человека от храпа. Другим видом стоматологического лечения является изготовление специальных кап, при ношении которых во время сна храп исчезает. Есть и хирургические методы лечения, например, укорочение язычка мягкого неба.